Квартира в ЖК Лазурном, 32 квадрата. Здесь кухня. Техника не остается, только ремонт делали для себя. Здесь у нас кладовочка. Это комната. Здесь жалюзи закрываются. Комната. И так, здесь коридорчик. Санузел. Это у нас санузел. Санузел. Люди делали еще раз для себя. Для себя этот ремонт. На полах плитка. Потолки у нас с освещением, с хорошим. Можем и здесь можем посмотреть. Хороший